На итоговом заседании актива с участием президента Бадры Гунба озвучили ключевые цифры. Район полностью выполнил план по всем 13 видам собственных доходов, а налоговые поступления превысили плановые показатели на 130%. Фонд оплаты труда вырос на 53 миллиона 622 тысячи рублей, что позволило поднять зарплаты сотрудникам на 50%. Также увеличили ежемесячные пособия инвалидов до 16 лет от 2,5 до 3,5 тысяч рублей. Активно обновляется инфраструктура, замена кровли здания клуба в селе Гудзера. Для центральной районной больницы закуплена современная эндоскопическая стойка, а автопарк ЖКХ пополнился 2 новыми мусоровозами. Расходная часть бюджета за отчетный период выполнена на 94%. При плане 217 миллионов фактические расходы составили 205 миллионов 569 тысяч рублей, что больше на 18% расходов за аналогичный период 2025 года. В первом полугодии 2026 года из резервного фонда администрации направлено 3 миллиона 83 тысячи рублей на оказание материальной помощи жителям Гулибского района в количестве 115 человек. На подготовку школ к новому учебному году с резервного фонда Кабинета министров Республики Абхазия направлено 2 миллиона 420 тысяч рублей, из которых 1 миллион 450 тысяч рублей на замену окон в школах района. В настоящее время работы идут к завершению. 975 тысяч рублей на приобретение мебели в школьные и столовые. С целью проведения текущего ремонта помещений школ за счет средств районного бюджета приобретены строительные материалы на общую сумму 787 600 рублей. Отдельное внимание на заседании уделили бесперебойному энергоснабжению и дисциплине платежей. В первом полугодии бюджетные организации района обеспечили 100% оплату за электроэнергию. За первое полугодие 2026 года было установлено 1019 приборов учета. За аналогичный период 2025 года было установлено 494 единицы. Охват в районе по приборам учета составляет более 40%. Ведется системная работа в данном направлении, что принципиально изменит отношение к оплате за потребленную электроэнергию, а также повысит качество электроэнергии. Вопрос сбора средств за потребленную электроэнергию стоит на постоянном контроле у руководства администрации района. По итогам первого полугодия текущего года прослеживается положительная динамика увеличения сбора средств. Наша служба постоянно чувствует внимание и поддержку руководства района. Итак, за первое полугодие 2026 года за потребленную электроэнергию было начислено 137 миллионов 491 тысяча 790 рублей. Оплачено 60 миллионов 722 тысячи 340 рублей. Процент оплаты составляет 44,16%. Параллельно растет и площадь обрабатываемых сельхозугодий, достигшая 1000 гектаров. Безопасность и правопорядок при этом остаются на особом контроле. С отчетом о службе безопасности выступил Дмитрий Адлиба. Из них возбуждено 7, направлено в суд 6, остаток неоконченных дел 6. Службой УГИ УВД по Гурьевскому району было выявлено, составлено 1791 протоколов за нарушение правил дорожного движения. За аналогичный период 1114. На ликвидацию последствий майских подтоплений и укрепление инженерных сооружений были оперативно брошены все службы. При поддержке республиканского бюджета в районе реализован комплекс масштабных работ. Так проведено выпрямление русла реки Кодор. Начались восстановительные работы стратегического тоннеля в селе Лата. Начало нынешнего лета стало серьезным испытанием для Гулрыбского района. 2 наводнения нанесли ущерб жителям, инфраструктуре района и сельскому хозяйству. Государство не осталось в стороне, и мы по мере своих возможностей оказываем поддержку людям, столкнувшимся с этой бедой. Мы оперативно организовали помощь, направили необходимые силы и средства и продолжим делать все необходимое для полного восстановления пострадавших поселков и сел. Несмотря на эти трудности, район продолжает развиваться. Сегодня мы видим положительную динамику по целому ряду направлений. В этом году бюджет Гулрыбского района по доходам составляет более 225 миллионов рублей, а по расходам почти 483 миллиона рублей. При этом значительная поддержка оказывается из республиканского бюджета. Только в виде межбюджетных трансферов
району предусмотрено свыше 219 миллионов рублей на текущий год. Именно районы являются основой абхазского государства, отметил Бадр Гунба, выступая перед жителями Гулрыбского района. Глава государства особенно отметил труд сельчан, подчеркнув, что не случайно 2026 год объявлен годом села. Президент подчеркнул, что это не разовая акция, и руководство страны сделает все для облегчения сельского труда. Гулрыбский район всегда славился трудолюбием, сильными и неравнодушными людьми. Здесь умеют работать, здесь умеют преодолевать трудности, бережно относятся к своей земле и воспитывают детей с уважением к труду. Именно такие люди являются главной опорой нашего государства. Не случайно нынешний год объявлен годом села. Но хочу подчеркнуть, это не разовая акция и не внимание лишь на один календарный год. Развитие села, поддержка районов, создание достойных условий для жизни людей были и останутся одним из главных направлений государственной политики. Запуск международного аэропорта Сухум имени Владислава Арденба дал мощный импульс бизнесу. За полгода обслужено около 30 тысяч пассажиров. Уже сегодня работа аэропорта способствует росту налоговых поступлений, развитию предпринимательства, сферы услуг и созданию новых рабочих мест. Кроме того, по словам президента, в этом году Абхазия может установить рекорд по турпотоку. Сегодня аэропорт выполняет регулярные рейсы более чем в 10 регионов Российской Федерации. За первое полугодие обслужено около 30 тысяч пассажиров, а по итогам года мы ожидаем достижения цифры более чем 180 тысяч человек. Уже сегодня работа аэропорта способствует росту налоговых поступлений, развитию предпринимательства, сферы услуг и созданию новых рабочих мест. Благодаря новым поступлениям от деятельности аэропорта в районе создаются условия для приобретения собственной техники, которая необходима для реализации вышеперечисленных работ, в том числе берегоукрепительных. Хотел бы обратить здесь ваше внимание и поблагодарить руководство района в лице Саида Геннадьевича и его коллег за беспрецедентную работу по оснащению техническим парком. С более 159 миллионов рублей направлено на приобретение необходимых технических средств. Это как раз-таки возможность высвободить дополнительные средства, направить эти средства на социальную и адресную помощь граждан в районе. Все достигнутые результаты – это заслуга не только органов власти, это общий труд руководства района, депутатов местного собрания, работников образования, здравоохранения, культуры, предприятий и всех жителей Гулрыбского района. Хочу искренне поблагодарить каждого за ответственность и добросовестный труд. Руководство страны и впредь будет оказывать поддержку районам, в том числе и району, который для меня является очень близким, район, в котором я родился и жил. Уверен, что совместными усилиями мы обеспечим достойное развитие как Гулрыбскому району, так и нашей стране. В конце заседания президент призвал всех действовать сообща и поддерживать друг друга в это непростое время. Именно поддерживая друг друга, создавая возможность развития нашей страны, мы сможем в этом непростом мире сохраниться как страна и сохранить тот мир, которым мы сегодня обладаем. Ничего нас не должно останавливать в вопросах развития нашего государства. Мы знали, что и курортный сезон является ключевой сферой для сохранения социальной стабильности, социального благополучия граждан нашей страны. Мы предприняли ряд мер, которые позволили сегодня нам говорить о том, что эти шаги были совершенно правильные и справедливые. Результаты сегодня очевидны. У нас показатели практически достигли предыдущих лет. Конечно же, это не предел. Конечно, нам необходимо думать на перспективу
и создавать условия для привлечения гостей в нашу страну. Ирина Богателия, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.